Малые подводные лодки проекта 865 «Пиранья», проект подводных лодок ВМФ СССР и Российской Федерации. Тип состоял на вооружении флота с 90 по 99 года. Всего было построено 2 подводные лодки данного проекта, МС-520 и МС-521. Дальнейшее строительство подобных лодок в СССР было приостановлено. В результате серия ограничилась опытной МС-520 и головной МС-521, сданный флоту в декабре 1990 года. Во второй половине 1970-х годов командование ВМФ СССР выдало Ленинградскому специальному морскому бюро машиностроения «Малахит» техническое задание на проектирование первого проекта советской сверхмалой подводной лодки. ТТЗ определяла, что такая лодка предназначается для использования на морском театре с обширной мелководной акваторией шельфа, в диапазоне глубин от 10 до 200 метров. Подлодка должна была решать задачи противодействия противнику и вести разведку. Для обеспечения этих задач на лодке следовало разместить соответствующие радиоэлектронные вооружения, минно-торпедное оружие, а также водолазный комплекс для выполнения специальных задач на глубинах до 60 метров. По ТТЗ водоизмещение подводной лодки не должно было превышать 80 тонн. Главным конструктором проекта 865 был назначен Чернопятов, которого в 1984 году сменил Минеев. Так как более ранние наработки Астельбюро по сверхмалым ПЛ были засекречены и прочно забыты, вновь потребовалось начинать проектирование с нуля. В ходе проектирования ПЛ проекта 865 был выполнен значительный объем опытных работ, модельных и натурных испытаний, экспериментов по отдельным конструкциям, устройствам и технологическим процессам. Закладка опытной подводной лодки состоялась на Ленинградском Адмиралтейском объединении в июле 1984 года. Ее габариты составляли: длина 28,2 метра, ширина 4,7 метра, средняя осадка 3,9 метра, водоизмещение надводное – 218 тонн. Корпус ПЛ проекта 865 был выполнен из титанового сплава и рассчитан на глубину погружения 200 метров. Полная подводная скорость достигала 6,7 узлов, надводная – 6 узлов. Дальность плавания под водой экономическим ходом – 4 узла, достигала 260 миль, в надводном положении 1000 миль. В центральном посту располагались пульт оператора, приборные стойки и средства отображения информации, а также органы управления основными системами и устройствами. Под палубным настилом центрального поста размещалась аккумуляторная яма. Ближе в нос от пульта оператора находились входной люк, перископ, шахта выдвижного устройства комплекса «Эрелес». Центральный пост ограничивала носовая сферическая переборка, имевшая входной люк в шлюзовую камеру. На носовой переборке располагался иллюминатор для наблюдения за работой водолазов и шлюз для передачи предметов из центрального поста в камеру. Там же находились приборы управления системой шлюзования водолазов. От электромеханического отсека центральный пост отделяла плоская кормовая переборка с газоплотной дверью. В электромеханическом отсеке на амортизированной платформе, отключенной от прочного корпуса, стояли на амортизаторах дизель-генератор мощностью 160 кВт, грибной электродвигатель постоянного тока в 60 кВт, насосы, вентиляторы, компрессоры и другое оборудование. Благодаря системе двухкаскадной амортизации в сочетании с шумопоглощающими покрытиями на корпусных конструкциях подлодка проекта 865 имела минимальное акустическое поле.
Электромеханический отсек в походе посещали только для проверки состояния технических средств. Винт, размещенный в поворотной кольцевой насадке, выполнял также функции вертикального руля. Комплекс вооружения ПЛ размещался в средней части надстройки и состоял из двух грузовых контейнеров для транспортировки водолазного снаряжения, 4 буксировщиков типа «Протон» или 2 транспортировщиков типа «Сирена-У» и 2 устройств минной постановки, в которых размещались 2 мины типа ПМТ, либо 2 решетки для 4 СТМ торпед «Латуш». Специальный вариант торпеды СЭТ-72, используемых самовыходом на всем диапазоне глубин. Прочный грузовой контейнер заполнялся забортной водой и представлял собой цилиндрическую конструкцию длиной около 12 метров и диаметром 62 сантиметра. Для погрузки, выгрузки и крепления водолазного снаряжения предусматривался выдвижной лоток. Привод и органы управления выдвижного лотка располагались внутри прочного корпуса. Устройство минной постановки состояло из пусковой проницаемой решетки с направляющими дорожками пневмомеханического выталкивающего устройства, которое обеспечивало выталкивание мины вперед по ходу подлодки. Предусматривалась также возможность размещения торпеды вместо мины. Радиоэлектронное вооружение было специально разработано для этого проекта. На «Пиране» был установлен малогабаритный радиолокационный комплекс НРКП-60, Радиан-М, а также гидроакустический комплекс МГК-13С, Припять-С. Экипаж подводных лодок проекта «Пирания» состоял из 3 офицеров, командира-штурмана, помощника по электромеханической части и помощника по радиоэлектронному вооружению. Кроме них, на борт принималась разведывательно-диверсионная группа из 6 боевых пловцов. Выход боевых пловцов осуществлялся в пределах глубин до 60 метров и на грунте. Находясь вне лодки, боевые пловцы, водолазы имели возможность использовать подаваемую с нее по проводам электроэнергию, а также пополнять запас газовой смеси в дыхательных приборах. В ходе эксплуатации ПЛ проекта для каждой лодки было сформировано по 2 сменных экипажа. Существовал еще и технический экипаж, предназначенный для обслуживания обеих лодок. 20 августа 1986 года опытная лодка, получившая тактический номер МС-520, была спущена на воду. Затем на протяжении 2 лет она проходила заводские и государственные испытания, которые завершились лишь в декабре 1988 года. С 1989 года МС-520 находилась в Лиепае в составе 22-й бригады подводных лодок. Выходы подлодки в море были сопряжены с трудностями, а боевая подготовка оказалась весьма сложной. В испытаниях подводной лодки участвовал гидронавт-испытатель Министерства обороны Ватагин, которому впоследствии было присвоено звание Героя Советского Союза. Интересные факты. Одна из подводных лодок проекта принимала участие в съемках российского художественного фильма «Особенности национальной рыбалки». В ходе расследования в США был задержан некий Людвиг Файнберг, который признал, что по заказу одного из крупнейших наркобаронов в мире Пабло Эскобара пытался приобрести в России сверхмалую подводную лодку проекта 865. Тогда сделка сорвалась.